Только в нашем бюро митинги под ключ. Цены начинаются от 5 протестующих. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня назначена встреча с Вениамином Арнольдовичем на 10. Ирина. Да. Проходите, вас ожидают. Переговорка номер 2. Спасибо. Скажите, что привело вас к нам? Что у вас случилось? Что бы вы хотели изменить? Я так устала. Вы не представляете, как. Дело в том, что мой муж храпит. А я так жить больше не могу. И как давно это началось? Давно. Вы знаете, он поначалу просто сопел. И я думала, что это нормально, что многие сопят. Но потом он просто потерял совесть. Это человек? Коллеги, вы знаете, что это такое? Искривление перегородки. Нет. Это прямое нарушение Женевской конвенции о пытках. Ира, это очень правильно, что вы пришли к нам. Только мы в состоянии вам помочь. Ваши дети, ваши внуки и правнуки будут говорить вам спасибо за семью, в которой они будут жить. Какие предложения? Одиночным пикетом мы точно не обойдемся. Ваш муж храпит громко, поэтому предлагаю провести митинг так же громко. Давайте подожжем покрышки во дворе и все задымим. На горох. Предлагаю провести митинг прямо у вас в квартире, ночью. Так сказать, на месте преступления застать его. Я тут даже пару лозунгов уже накидала. Мне надоело это слушать. Креативненько? Так, стоп, стоп, стоп. У меня идея. Сейчас. Сейчас. Ну как? По-моему, здорово, да? Да. Ира, вы сейчас идите домой, а мы уж, знаете, займемся вашим делом. Ира. Ира. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Хватит это храпеть! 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 Что здесь происходит? Какого хрена? Вы кто? Я хочу улучшить качество жизни. Я требую, чтобы ты перестал храпеть. Я больше не хочу это слышать. Но справедливости ради, храп мужа вы точно больше не услышите. В принципе, мы можем предложить протест против незаконного изъятия жилья. О, Вы чё, ёбнулись?